Доброе утро, церковь! Доброе утро, дорогие братья и сестры! Будем поклоняться Господу, помолимся. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя, что вновь и вновь мы можем обращаться к Тебе, Господь, и идем к Тебе через Твою драгоценную кровь, омой, очисти нас, Господь. И мы идем к Тебе через кровь святую Твою, Господь, чтобы обрести милость и благодать для благовременной помощи. Спасибо Тебе, Господь, что Ты всегда слышишь нас, видишь нас, утверждаешь, усовершаешь и укрепляешь каждого брата и сестру во Христе Иисусе. Отец, мы благодарим Тебя, что на этой земле Ты сохраняешь мир и даешь нам благодать прославлять Тебя и расширять Твое Царство Божие. И в это время мы особо благословляем, Господь, всех начальствующих во главе с президентом Касым-Жомарт Токаевым, чтобы Твоя благодать, Твоя сила была на них, и они принимали решения, указы, законы, угодные Тебе, Господь. Мы прославляем Тебя, прими нашу хвалу. Во имя Иисуса Христа мы молимся. Аминь. Провозгласим 5 столпов веры Шымкентской церкви. Все верующие Шымкентской церкви имеют страх Господень. Аминь. Все верующие Шымкентской церкви, братья и сестры семьи Божией. Аминь. Все верующие Шымкентской церкви духовно зрелые. Аминь. Все верующие Шымкентской церкви миссионеры. Аминь. Все верующие Шымкентской церкви служители. Аминь. Наше предназначение – спасать людей, подражать Христу, исполнившись силой Духа Святого, служить в церкви и, утверждая Царство Божие на этой земле, ожидать пришествия Господа. Аминь. Мое предназначение – максимально посвященный в благовестии любви человек, призванный повелением Господа, станет выдающимся верующим и сможет прожить выдающуюся жизнь. Аминь. Предназначение нашей церкви. Наша церковь, подражая Христу, выражает Бога и исполняется силой Духа Святого. Аминь. Достойная и верная жизнь. Достойная и верная жизнь в посещении воскресного богослужения. Аминь. Достойная и верная жизнь в молитве и молитве на иных языках. Аминь. Достойная и верная жизнь в приношении десятине. Аминь. Достойная и верная жизнь в Слове Божьем. Аминь. Сегодня, вторник, 11 августа, 2 Коринфянам, 13 глава, 4 стих, 2 Коринфянам 13:4. Прочитаем. «Ибо, хотя Он и распят в немощи, но жив силою Божию, и мы также, хотя немощны в Нем, но будем живы с Ним, силою Божию в вас». Аминь. «Ибо, хотя Он и распят в немощи, но жив силою Божию, и мы также, хотя и немощны в Нем, но будем живы с Ним, силою Божию в вас». Аминь. «Ибо хотя Он и распят в немощи, но жив силою Божию, и мы также, хотя немощны в Нем, но будем живы с Ним, силою Божию в вас». Аминь. Помолимся по этому слову. Господь Иисус, и сегодня Слово Твое Божие говорит, что Ты был распят в немощи, потому что Ты был во плоти, Ты был измучен и страдал, Господь. Но Ты жив силою Божию, Господь Иисус. И мы благодарим Тебя, Господь, что Ты жив, что Ты воскрес, Ты одесную Бога ходатайствуешь за нас. И мы также, хотя мы немощны в нашей плоти, Господь, но мы живы силою Божию, которую Ты излил на нас, Господь. Ты живешь в нас, Господь. Ты даешь нам силу верить и служить, Господь. И мы жаждем Тебя, Господь, еще более, Господь. Облеки Твою церковь еще больше силой Твоей Божией, которая бы действовала в нас и через церковь, и через каждого верующего в Тебя, Господь. Спасибо Тебе, Господь, что сила Твоя Божия действует в нас, в нашей церкви, на этой земле, ко спасению всех, кого Ты хочешь спасти. Во имя Иисуса Христа мы молимся. Аминь. Прославим Господа гимном 129. Грех победить. Грех победить, о, желаешь ли ты? Есть сила в крови, крови Христа, сердцем в свободу Христову войти, и сила в Его крови. Сила Божья
затворная, драгоценной крови Христа. Жаждешь ли снега милее ты быть, и сила в крови Христа. Кровь Иисуса все может омыть, есть сила в Его крови. Сила Божья, животворная, крови Христа. Сила Божья, животворная, драгоценной крови Христа. Господу хочешь ли верно служить, есть сила в крови Христа. Жизнью устами Иисуса хвалить, есть сила в Его крови. Сила Божья, животворная, крови Христа. Сила Божья, животворная, драгоценной крови Христа. Сила Божья, сила Божья, животворная, крови Христа. Сила Божья, животворная, драгоценной крови Христа. Аминь. Исповедуем Богу нашу веру. Верую в Тебя, всемогущий Бог Отец, Творец неба и земли. Верую в Сына Единородного Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, зачатого Святым Духом и рожденного Девой Марии, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего и погребенного, воскресшего на третий день, вознесшегося на небеса, где Он пребывает по правую руку всемогущего Бога, и откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. Верую в Святого Духа, верую в единую святую христианскую церковь, общение верующих, прощение грехов, воскресение тела и вечную жизнь. Аминь. 오늘도 온라인으로 함께 말씀 나누고 기도할 때 하나님의 큰 은혜가 함께할 줄 믿습니다. И сегодня во время слышания слова и молитвы через богослужение онлайн я верю, что с нами пребудет великая Божья благодать. 페이스북을 통하여서 기도 제목을 올려주시면 우리들이 함께 기도하겠습니다. Если ваши молитвы мы увидим в Facebook, мы будем вместе с вами молиться. 기도 제목들 많이 올려주시고 우리 모든 주의 종들과 성도들이 함께 기도하기를 원합니다. Поэтому я желаю, чтобы вы вставляли больше своих тем молитв, что могли мы, служители, вместе молиться об этом. 오늘 말씀은 지난 시간에 이어서 계속 계시록에 나와 있는 교회들을 향한 메시지를 보도록 하겠습니다. Мы продолжаем сегодня также по откровению рассматривать послания о церквах, которые записаны в Библии. 지난 시간 에베소 교회를 살펴보았고 Мы рассмотрели Ефесскую церковь, 또 서머나 교회, Смирнскую церковь, 버가모 교회, Пергамскую церковь 그다음에 두아디라 교회. и Фиатирскую церковь. 이제 오늘은 5번째 4대 교회를 향한 메시지입니다. Сегодня пятая церковь Сардийская, какое послание Господь для нее приготовил. 말씀은 계시록 3장에 나와 있습니다. Это записано в 3 главе книги Откровения. 자, 우리 성경책을 다 찾아보시고 Пожалуйста, откройте все Библии, 자, 우리 말씀을 이렇게 읽으면서 함께 그 내용을 공부하도록 하겠습니다. чтобы читать вместе Слово Божие и изучать его. 자, 우리 계시록 3장 1절로 6절의 말씀입니다. Это Откровение 3 глава, стихи с 1 по 6. 우리 4대 교회를 향한 메시지를 보겠습니다. Рассмотрим послание для Сардийской церкви. 3장 1절로 6절 천천히 함께 И 읽겠습니다. прочитаем с 1 по 6 вместе не спеша. «И ангелу Сардийской церкви напиши, так говорит имеющий 7 духов Божьих и 7 звезд. Знаю твои дела, ты носишь имя, будто жив, но ты мертв. Бодрствуй и утверждай прочее, близкое к смерти. Ибо я не нахожу, чтобы дела твои были совершенны пред Богом моим. Вспомни, что ты принял и слышал, и храни, и покайся. Если же не будешь бодрствовать, то я найду на тебя как тать, и ты не узнаешь, в который час найду на тебя.
Впрочем, у тебя в Сардисе есть несколько человек, которые не осквернили одежд своих и будут ходить со мною в белых одеждах, ибо они достойны. Побеждающий облечется в белые одежды, и не сглажу имени его из книги жизни, и исповедую имя его пред Отцом моим и пред ангелами его. И имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам. Аминь. 이 교회를 향한 메시지를 보면 5가지의 요소들이 나온다고 말씀드렸습니다. Мы сказали, что в каждом послании в церкви есть 5 пунктов, 5 элементов. 처음에는 주님의 모습, 그리스도, 우리 예수 그리스도의 모습에 대한 이야기가 나오고 Первый – это образ Господа, то есть образ Иисуса Христа. 대부분 교회를 다스리고 통치하는 그런 주님의 모습에 대해서 이야기를 해줍니다. И чаще всего образ Господа, который управляет, господствует над каждой церковью. 오늘 이 말씀 보니까 7 영과 7 별을 가지신이다 라고 말씀하고 있습니다. Сегодня о нем сказано, имеющий 7 духов Божьих и 7 звезд. 그리고 두 번째는 보통 칭찬의 말 나옵니다. 칭찬. Обычно, во-вторых, это слова похвалы. 예, 여러 가지 앞서 본 교회에 내 교회를 향해서도 칭찬의 이렇게 말씀이 있었습니다. Мы читали слова похвалы к предыдущим 4 церквам. 근데 오늘 특이하게도 4대 교회는 칭찬의 내용이 나오지 않습니다. И сегодня о Сардийской церкви нет слова похвалы, как ни странно. 자, 그다음에 세 번째 요소는 보통 책망의 말씀. В-третьих, это обычно слово обличения. 너희들에게 이러한 모습이 좀 부족하구나라는 것입니다. Тебе не хватает вот этого образа или такого элемента. 어떤 교회에는 또 이 책망의 말씀이 없는 교회도 있었습니다. Была церковь, у которой не было обличения. 그 교회가 바로 서모나 И 교회였죠. это была Смирнская церковь. 가장 고난과 핍박 가운데 있었던 교회를 향해서 Церковь, которая имела больше всего страданий и гонений. 주님은 책망하지 않았습니다. Такую церковь Господь не обличает. 이것이 세 번째 요소라면 Это третий элемент. 네 번째는 Четвертое 보통 이게 권면의 말씀입니다. – это слово увещания. 보통 회개하라 이런 말씀을 이렇게 하고 Ну, 있죠. например, покайся. 마지막 다섯 번째는 И последнее, пятое 약속의 말씀입니다. – слово обетования. 너희가 회개하고 어떻게 다시 돌이키면 Если ты покаешься, обратишься и сделаешь еще вот это или вот это, 너희가 이기는 자가 되면 ты станешь побеждающей церковью. 하나님의 놀라운 복이 있을 것이다 라고 말씀하고 있습니다. И тебя ожидает тогда удивительное Божье благословение. 그래서 오늘 우리들에게도 말씀하고 있습니다. Это обращение к нам и сегодня. 이 계시록에 나와 있는 교회의 모습들을 통해서 Через образ церкви, который описан в Откровении Иоанна Богослова, 우리 한 사람 한 사람 우리 개인의 신앙적인 모습도 돌이켜볼 수 있고 нам нужно рассмотреть образ жизни каждого из нас, образ веры. 또 우리 교회를 향해서도 부족한 것들을 돌아볼 수 있고 И также рассмотреть недостатки, которые есть в нашей церкви, 우리가 다시금 주님이 원하시는 교회의 모습을 되찾고 чтобы найти тот образ, который Господу угоден. 주님이 원하시는 그런 신앙의 모습으로 회복될 때 Восстановить образ веры, которая радует Господа. 우리는 마지막 때에 이기는 교회와 이기는 성도들의 모습이 될 줄 믿습니다. И тогда я верю, что мы станем в последнее время побеждающей церковью, побеждающими верующими. 그러면 1절부터 천천히 다시 한번 살펴보도록 하겠습니다. Рассмотрим не спеша с 1 стиха. 오늘 보니까 하나님의 7 영과 7 별을 가지신 이가 이르시되라고 말씀하고 있습니다. Так говорит имеющий 7 духов Божьих и 7 звезд. 자, 4대 교회에 나타난 주님의 모습은 Образ Господа, который явился в Сардийской церкви. 이 보통 7이라고 하는 숫자는요. Обычно, когда говорят число 7, 충만하다는 의미입니다. оно означает полноту. 예, 다시 말하면 하늘의 숫자인 3과 땅의 숫자인 4가 합쳐진 것이 바로 7이죠. 7. То есть, когда есть соединение небесного числа 3 и земного числа 4, получается 7. 하늘과 땅이라는 것을 표현한 것은 전 우주를 상징하죠. 우주. Когда говорят небо и земля, это вообще собой символизирует всю Вселенную. 가장 충만한 것을 상징한다는 것입니다. Поэтому собой 7 символизирует полноту всего. 이것을 다른 말로 표현하면 하나님의 충만한 영과 충만한 별이라고 하는 것은 다스림, 통치 뭐 이런 것을 상징하죠. Иными словами, полнота Духа Божьих и 7 звезд, то есть его управление. 또 방향을 지시하는 것들. Он 방향을 указывает направление. 이 동방 박사들이 그 큰 별을 따라서 예수님을 이렇게 찾아왔잖아요. Как волхвы с востока пришли под этой звездой и нашли место, где был младенец Иисус. 뭐 별은 그러한 의미도 가지고 있습니다. Поэтому звезда имеет в себе вот такое значение. 이것은 교회 안에 하나님의 영으로 충만한 그리스도 Поэтому Христос, который преисполнен Духом Божьим в 그리고 церкви, 그 방향을 이끌어 가시는 그리스도를 상징합니다. и также Христос, который указывает направление ее движения. 다시 말하면 우리 교회의 본질은요. То есть сущность нашей церкви 성령으로 충만하여서
그리스도의 인도하심을 따라간다는 것입니다. Это преисполняться Духом Божьим и двигаться под руководством Христа. 우리 개인의 신앙도 И 마찬가지입니다. это касается жизни веры каждого из нас. 우리의 신앙은 성령으로 충만해서 하나님의 영으로 충만해서 В жизни веры должно быть так. Мы преисполняемся Духом Божьим, Духом Святым. 그 주님이 이끌어 가시는 방향을 따라 나아가는 것을 의미할 수 있다는 것입니다. И двигаемся под руководством, под водительством Господа. 그러면 성령으로 충만할 때 어떠한 능력이 나타나는가? Когда мы исполняемся Духом Святым, какая сила проявляется? 우리는 많은 그런 성령 충만에 대한 이야기를 들었을 것입니다. Я думаю, что мы слышали много о преисполнении Духом Святым. 특별히 말씀 한 절 Мы 찾아보겠는데요. найдем с вами один стих. 요한복음 14장 26절의 말씀 보시면 Вот Иоанна 14 глава, 26 стих. 요한복음 14장 26절 말씀입니다. Вот Иоанна 14 глава, стих 26. 자, 우리 천천히 И 읽겠습니다. прочитаем его не спеша. «Утешитель же Дух Святой, которого пошлет Отец во имя Мое, научит вас всему и напомнит вам все, что Я говорил вам». Аминь. 이 보면 성령님의 특징에 대해서 잘 나타나 있습니다. Здесь хорошо описана особенность Духа Святого. 성령 그가 너희에게 모든 것을 가르치실 것이고 Он вас будет учить всему. 내가 너희에게 말한 모든 것을 생각나게 하리라. И все, что я вам говорил, Он будет вам напоминать. 그러니까 우리에게 깨달음을 주신다는 것이죠. То есть Он дает нам понимание. 이 성령으로 충만한 사람들의 특징은요. Особенность людей, которые исполнены Духа 이 Святого. 말씀의 가르침을 잘 생각한다는 것입니다. Они хорошо помнят учение Слова. 그리고 그 주님의 그 성령의 인도하심을 따라 간다는 것이죠. И к тому же это люди, которые двигаются под водительством Господа. 근데 오늘 26절의 말씀 보면 И стих 26 говорит сегодня. 너희에게 모든 것 내가 너희에게 말한 것이라는 건 그리스도께서 То, что я говорил, то, что говорил, то есть Христос. 그리스도께서 말씀하신 것을 생각나게 하신다는 것입니다. Все, что говорил Христос, нам будет напоминать именно Дух Святой. 그러니까 우리가 성령으로 충만할 때는요. Поэтому, когда мы исполнены Духа Святого, 우리에게 계속 그 그리스도의 말씀이 이렇게 생각나게 하시는 것이에요. Он делает так, что мы всегда вспоминаем Слово Божье, Слово Христа. 내가 무언가를 이렇게 선택하고 뭔가 일을 할 때마다 Когда мне нужно что-то выбрать или совершить какую-то работу, 성령 충만한 사람들은 이거 주님이 원하신 것일까? если я исполнен Святого Духа, я говорю, это угодно Господу. 그것이 항상 이 마음 가운데 생각난다는 것이죠. То есть я всегда помню об этом. Это совершает Дух Святой. 그냥 이렇게 뜨겁게 기도하는 그 순간만 성령 충만한 것이 아니라 Не только когда я горячо молюсь, я исполнен Духа Святого. 교회에서 예배드릴 때만 충만한 것이 아니라 Не только в церковном богослужении, находясь, я исполняю Духом Святым. 항상 무엇을 하든지 간에 Но всегда, в любом деле, 주님께서 우리에게 하신 그 말씀이 생각나는 사람들이라는 거예요. мы люди, которым напоминается, вспоминается Слово Господа. 그러므로 우리의 신앙의 본질은 바로 성령으로 충만하여서 Поэтому сущность веры в том, чтобы нам исполняться Духом Святым. 주님이 인도하시는 것을 따라가는 삶을 의미할 수 있다라는 것입니다. И двигаться под руководством Господа, как Он направляет нас. 주님이 그렇게 교회 가운데 함께 하시는데 Господь так пребывает в церкви. 그 반대로 행한 것에 대한 책망을 하십니다. 책망. Но есть обличение за те дела, которые совершаются в совсем противоположном направлении. 바로 이어서 이렇게 책망하시죠. Поэтому дальше идет сразу обличение. 1절 후반절에 보시면 Конец 1 стиха. 내가 너의 행위를 알고 있다. «Я знаю твои дела». 너는 살았다 하는 이름을 가졌으나 Какие 죽은 дела? 자로다. Ты носишь имя, будто живой, на самом деле ты мертвый. 살았다 하는 이름은 무엇일까? Что означает «носишь имя, будто жив»? 이것이 어떻게 보면 바로 이 크리스찬, 그리스도인이라는 그런 명칭일 것입니다. Это, возможно, вот та дощечка или та табличка, которую мы на себя нацепили, она звучит как христианин. 그리스도의 의미는 무엇입니까? Что означает вообще Христианин. христианин? 그리스도를 받아들여서 Человек, который в себя принял Христа, 나의 모든 죄를 용서함 받고 получил прощение всех 내가 грехов. 그리스도와 함께 죽고 Человек, который умер со Христом 그리스도와 함께 살아났다라는 것이죠. и ожил со Христом. 그래서 그리스도와 함께 부활했다, 살았다는 것. И то, что я воскрес, то есть ожил вместе со Христом. 너희가 그러한 이름을 가지고 있지만 Вы имеете вот такое имя, говорит он. 이게 무서운 말씀이죠. 실제 죽은 모습이다. На самом деле все страшно дальше, вы на самом деле мертвые. 이것은 어떤 의미냐면 Что это значит? 너가 그리스도를 따라가지 아니하고 Вы не идете за Христом, 다른 것을 따라간다는 의미입니다. вы идете за чем-то другим. 살았다 하나 죽은 자의 모습. Вы вроде бы живые, на самом деле вы мертвые. 우리는 이러한 모습을 경계해야 될 것입니다. И нам нужно поэтому в этом себя рассмотреть.
이것은 성령의 뜻을 따라가지 않는다는 그런 의미일 수도 있습니다. Возможно, это означает, что мы с вами не двигаемся по воле Духа Святого. 주님의 모습은 하나님의 7 영과 7 별을 가지신 이인데 Каков здесь образ Господа? Это тот, кто имеет 7 Духов Божьих и 7 звезд. 교회와 성도들은 그러한 모습을 가지고 있어야 되는데 И церковь должна иметь, и верующие должны иметь вот такой 그래서 образ. 성령으로 충만하여 그리스도를 따라가는 삶. То есть преисполняться Духом Святым и следовать за Христом. 근데 너희가 그리스도인이라고 하는 그 이름을 가지고 있지만 Он говорит, вы себя называете христианами, вы так себе говорите. 실제 그렇게 살지 못하고 있다는 것을 책망하신다는 것입니다. Но в реальности вы так не живете, поэтому Господь это обличает. 우리 교회와 성도들 또한 성령님의 ин도하심과 그 주님의 인도하심을 잘 따라하고 있는지 살펴봐야 된다는 것입니다. Нужно поэтому рассмотреть и исследовать церковь наша, наши верующие, исполнили ли Святого Духа, двигаемся мы сами вообще за Христом. 여기 또 이게 그리스도인, 크리스찬이라고 하는 그런 말에는요. Вообще слово «христианин» 예, 그리스도, 크라이스트, 그 다음에 끝에 IAN, 뭐 영어로 보면 IAN으로 끝나는데 это соединение слова «Христос», «Christ» плюс IAN. 제가 아마 예전에 설교할 때 한번 설명 한번 한 적이 있을 것입니다. Я помню, что я уже об этом пояснял на проповеди. 그 의미는 크라이스트, 그리스도와 IN은 I am nothing. 나는 아무것도 아니라 그리스도에 나는 아무것도 아니라는 것이죠. Это означает, что есть Христос, но я ничто. 이게 그리스도인이라는 의미는요. Поэтому слово «христианин» 나를 철저히 죽이는 것입니다. означает, что я себя полностью умерщвляю 그 어떤 순간에서도 в любой момент, 내가 아닌 그리스도가 나타날 수 있도록. чтобы явился не я, но Христос. 이것이 말처럼 이렇게 쉽지는 않죠. На самом деле это не так просто сделать, как сказать. 내가 뭘 선택하든지 간에 Когда я что-то выбираю, 이것이 과연 그리스도께서 원하시는 것인가? угодно ли это Христу? 이것은 그리스도의 뜻에 합당한가? Достойно ли это воли Христа? 항상 그것을 돌이켜보라는 것이죠. Нужно всегда вот именно это исследовать. 저도 항상 그것에 부족함을 느끼고 살아갑니다. Я всегда живу, ощущаю вот именно в этом нехватку для себя. 아, 이것은 나였구나, 나의 모습이었구나. То есть потом я понимаю, это было касса я, это был мой образ. 우리는 항상 이러한 자신의 모습들을 살펴보면서 살아갈 때 Когда мы живем вот так самого себя исследуя, 우리는 그리스도의 이름에 합당한 삶을 살아갈 줄 믿습니다. тогда я верю, что мы живем достойно имени Христа. 그러나 사대교회는 너희가 살았다 하나 실제로는 죽은 자다라고 주님 말씀하십니다. Господь говорит, Сардийская церковь, ты говоришь о себе, что ты живая, на самом деле ты 그 мертвая. 구체적인 내용은 무엇이냐면 И далее более конкретно, почему? 2절 3절의 말씀입니다. Это стихи 2, 3. 2절 3절을 보겠습니다. 먼저 второй, 2절 третий. 말씀 보면 Стих 2. 너는 «Бодрствуй, 이렇게 утверждая 남은가? прочее близкое к смерти, ибо я не нахожу, чтобы дела твои были совершенны пред Богом моим». 못하였느라. 자, 사대교회는 무엇이었는가? Что было в Сардийской церкви? 사도 바울은 또한 초대교회에 있었던 여러 가지 잘못을 이렇게 이야기할 때마다 Апостол Павел, указывая всегда на ошибки или недостатки первой церкви, 이 계시록은 사도 요한이 기록해요. 요한. мы знаем, откровение записал апостол Иоанн. 그 당시 많은 교회들은 사도 바울이 개척했던 많은 교회들이 있었습니다. Но это было то время, когда уже апостол Павел открыл много церквей. 사도 바울도 이렇게 서신을 보내면서 И Павел посылает послание этим церквам. 디모데후서 3장 5절에 보면 이러한 말이 기록되어 있습니다. 2 Тимофея 3 глава 5 стих, он упоминает такие слова. 그 성도들을 향해서 Это обращение к верующим. 너희가 경건의 모양은 있지만 경건의 능력이 없다라고 이렇게 권면하는 말씀이 있습니다. Это слова увещания, имеющие вид благочестия, силы живо отрекшиеся. 오늘 이 말씀을 이렇게 쉽게 이해할 수 있습니다. То есть можно проще понять так и сегодняшнее слово. 살았다 하나 죽은 자의 모습. Вы вроде живые, но вы мертвые. 그러나 경건의 모양은 있으나 실제 능력이 없는. Вы просто имеете образ или оболочку благочестия, но реальной силы благочестия вы не имеете. 더 비판적으로 이야기하면 Если говорить так более критически, 너희가 교회에 와서 예배는 드리지만 вы приходите в церковь на богослужение, 세상에서는 아무런 영향을 미치지 못하는 사람. но в мире вы не оказываете никакого влияния. 변화되지 않은 모습으로 사는 삶. Почему? Потому что вы не изменились. 종교적인 삶을 살아가는 모습들. Вы живете религиозной жизнью. 진짜 생명과 그 그리스도를 따라가지 못하는 삶. Вы не поступаете, не идете за Христом, за Его жизнью. 우리가 그냥 겉으로 보기에는 경건하고 능력 있고 하나님 앞에 참된 것처럼 보이지만 Внешне вы благочестивые, сильные, вроде бы как поступаете в Боге, 실제는 그렇지 못한 삶. но в реальности у вас нет такой жизни. 그것이 다 우리에게도 있는 부족한 모습이라는 것입니다. И это касается каждого из нас. Нам всем этого не хватает.
2절에 보니까 하나님 앞에서 내 행위에 온전한 것을 찾지 못했다라고 말씀합니다. Стих 2 поэтому так и говорит: «Я не нахожу, чтобы твои дела были совершенными перед Богом». Я этого не вижу. 우리의 행위의 기준은요, 하나님 앞에서 판단되어지는 것이라고. То есть стандарт наших дел и поступков – это совершать перед Богом. 사람 앞에서는 잘 드러나지 않죠. Перед людьми это невозможно до конца все показать. 저 사람이 어떠한 모습인지. Какой на самом 그러나 деле? 하나님 앞에서는 다 드러난다는 것입니다. Но перед Богом все это открывается. 초대교회의 그런 성도들의 그런 믿음은요, Вера людей первой 항상 церкви 이런 의식이 있었어요. всегда имела такое осознание. 코람데오. 코람데오. 이거는 하나님 앞에서라는 거죠. 하나님 И 앞에. оно переводится как «перед Богом». 그러니까 우리가 늘 그리스도인들은 주님이 나와 함께 하시는데 Христиане поэтому должны всегда осознавать: Господь вместе со мной. 내가 지금 바로 모든 것들이 그리스도의 안에서 합당한 삶을 살아가는가라고 생각하는 것처럼 А если и так, живу ли я сейчас достойно по воле Христа? 우리의 의식 가운데는 항상 이런 의식이 있어야 된다는 것입니다. Мы должны это всегда осознавать в самом себе. 나는 지금 하나님 앞에 서 있다. 하나님 앞에. Сейчас я стою перед Богом. 우리가 무엇을 하든지 간에 Поэтому в любом деле 나는 지금 하나님 앞에 서 있다라고 하는 그런 의식을 늘 가지고 살아가야 된다는 것을 말씀한다는 것입니다. нужно всегда жить, осознавая, что я стою перед Богом. 자, 3절 말씀 보면요. Стих 3. 자, 그러므로 Вспомни, 내가 что ты 어떻게 принял и 받았으며 слышал, 어떻게 и 들었는지 храни, 생각하고 и 지켜 покайся. 회개하라. 만일 앞에 Если же не будешь бодрствовать, то я найду на тебя как тать, и ты не узнаешь, в который час найду на тебя. 여기 보면 내가 어떻게 받았고 Здесь сказано, как ты принял 어떻게 들었는가. и как ты слышал. 이건 무엇일까요? О чем 이것은 речь? 바로 복음, То есть Евангелие. 바로 그리스도를 통하여 얻게 된 구원이죠. 구원. Спасение, обретенное через Христа. 너희가 구원을 어떻게 받았고 Как ты принял 너희가 спасение 그런 복음에 대해서 어떻게 들었는지 생각해 보라. и как ты слышал Евангелие, вспомни об этом. 그랬을 때 우리는 회개할 수 있다는 거죠. И 회개. тогда будет что? Тогда ты сможешь покаяться. 우리 고무줄 아주 고무줄 이렇게 늘어났다 줄어드는 고무줄. Резина. 예, 이 고무줄이 있게 있어요. Если есть резина, 고무줄 이렇게 늘어뜨리고 내면 놓으면 어떻게 돼요? если мы растянули, отпустили, что получится? 원래대로 돌아가죠. Она возвращается в первоначальное состояние. 우리가 그 그리스도에게 구원을 받았어요. 구원. Мы получили спасение Христа. 그리고 주님이 계속 새로운 방향으로 이끌어 가셔요. 이끌어. И Господь нас ведет постоянно в новом направлении. 근데 우리들의 삶은 어때요? А что в нашей жизни? 옛 자아, 옛 육신, Ветхая я, плоть, 옛 세상에 속한 우리들의 모습이 계속 우리 자신을 원래 위치로 끌어당긴다는 거예요. принадлежащая ветхому, плотскому, мирскому, это всегда в нас остается. 한쪽에서는 그리스도께서 이렇게 끌어가시면 То есть, с одной стороны, как бы Христос нас ведет постоянно, 한쪽에서는 이 죄와 사단이 거기서 계속 잡아당기죠. а с другой стороны, нас тянет в другую сторону сатана и грех. 그래서 계속 원위치 됐다가 То есть, как резина, мы растянулись, 또 다시 이렇게 потом опять вернулись в 또 это 원위치 됐다가 состояние. 또 다시 우리는 이것을 한번 끊어버려야 돼. 끊어버려야 돼. Нам нужно однажды с этим просто порвать. 내가 그리스도 안에서 죽었다는 의미는 То, что я умер во Христе, 내가 옛 자아와 옛 세상과 이 사단과 상관없이 새로운 삶을 산다는 의미예요. означает, что я живу отныне с новой жизни, которая не имеет отношения ни к греху, ни к дьяволу, ни к сатане, ни к миру. 우리 안에 있는 옛 생활과 옛 사람의 모습으로 돌아가려는 모든 것들을 다 끊어버리고 Со всем, что во мне стремится вернуться к ветхому человеку, к ветхой жизни, нужно порвать. 우리가 구원을 어떻게 받았고 И как ты получил спасение, 우리가 어떻게 그런 복음의 소식을 들었는지 생각하고 как ты услышал благую весть, вспомни это 다시금 회개하고 돌이키라는 것입니다. и покайся. 왜? 주님이 도둑같이 곧 우리 가운데 다가오신다는 것이죠. Почему? Потому что Господь придет как тась, Он придет к нам как вор. 심판의 날이 곧 다가올 테니까 Наступит день суда. 너희가 다시금 깨어나서 Поэтому нужно, что нужно бодрствовать 옛 생활의 모든 것들을 다 벗어버리고 и снять с себя всю ветхую жизнь 새로운 삶으로 나아가라는 것입니다. и двигаться к новой жизни. 이것이 바로 책망의 말씀이었어요. Это все слово обличения. 너희가 살았다 하나 죽은 자의 모습. Ты носишь имя, будто жив, но ты мертв. 마치 이게 고무줄처럼 И ты как резина. 너희가 새로운 삶으로 나아가는 것 같지만 늘 되돌아오는 삶에 대해 Вроде двигаешься к новой жизни, но ты стоишь на том же месте. 경건의 모양은 있으나 실제 능력이 없는 삶에 대해 У тебя есть образ благочестия, но у тебя нет реальной силы благочестия. 돌이키라는 것이죠. Тебе нужно поэтому от этого всего отвернуться. 회개하라는 것입니다. То есть покаяться. 그렇게 책망의 말씀을 하셔요. Это все обличение. 그리고 이어서 4절과 5절의 말씀 보면 4, 5 стих. 그냥 책망으로 끝나지 않고
Не просто было обличение и закончилось. 그냥 Послание 회개하라, 권면으로만 끝나지 않고 не просто увещаю тебе покайся. 저에게 이제 소망과 위로의 말씀도 주십니다. Он дает также слово надежды, слово утешения, 자, 약속의 말씀이죠. слово обетования. 4절 말씀 보면요. 4. 자, 그러나 Впрочем, у тебя в Сардисе есть несколько человек, которые не осквернили одежд своих и будут ходить со мной в белых одеждах, ибо они достойные. 영보라. 그럼에도 불구하고 그곳에 소수의 사람들이 있었다는 거죠. И тем не менее, есть там у тебя несколько человек, их мало, но они есть. 이것은 상징적인 의미로 우리에게 설명해 주고 있죠. И дается нам такое символическое пояснение. 세상을 따라가지 않고 육체를 따라가지 않고 Те, которые не пошли за миром, не пошли за плотью, 죄를 따라가지 않고 не пошли за грехом, 그 옷을 더럽히지 아니한 자 몇 не осквернили одежд своих, сказано. 명이 있다라고 하는 것입니다. У тебя есть вот таких-то несколько человек. 사대교회는 칭찬할 것이 없는 책망받는 교회였지만 Церковь Сардиса ни в чем не получила похвалу, но только обличение. 그럼에도 불구하고 교회를 향한 소망의 말씀이 있었습니다. И тем не менее, для этой церкви тоже есть слово надежды. 왜냐하면 소수의 사람들이 끝까지 하나님의 뜻을 순종하고 나아가기 때문인 것입니다. Почему? Потому что там есть малое количество, но есть, которые все равно двигаются за волей Божьей. 창세기 6장 5절로 9절에 보면 Бытие 6 глава 6 по 9, 이 노아에 대한 이야기가 있어요. 노아. где история Ноя. 마치 노아 같은 그런 삶을 살았던 삶의 모습을 이야기한다는 거죠. То есть это люди, которые живут, как Ной жил. 창세기 6장 5절로 9절을 보겠습니다. Поэтому прочитаем Бытие 6 главу с 5 по 9. 흰 옷을 입은 사람은 Те, которые облечены в белые 이 одежды. 노아 같은 삶을 살았던 사람들입니다. Те, которые жили, как Ной. 6장 5절로 9절 보겠습니다. 6 глава с 5 по 9. «И видел Господь, что велико развращение человеков на земле, и что все мысли и помышления сердца их были зло во всякое время. И раскаялся Господь, что создал человека на земле, и воскорбел в сердце своем, и сказал Господь: истреблю с лица земли человеков, которых я сотворил, от человека до скотов и гадов, и птиц небесных истреблю, ибо я раскаялся, что создал их. Ной же обрел благодать пред очами Господа. Вот житие Ноя. Ной был человек праведный и непорочный в роде своем. Ной ходил перед Богом». Аминь. 8절 말씀 보면 그러나 노아는 야훼께 은혜를 입었다. Стих 8. «А Ной имел благодать от Господа». 보다 원문의 표현에 의하면 노아는 하나님의 기쁨이 되었다는 거죠. В оригинале сказано, что Ной был радостью Господа. 세상 사람들은 하나님의 슬픔이었지만 Мирские люди были печалью для Господа. 그에게만 특별한 은혜가 임했다는 것이 아니라 Не только вот на Ноя сошла какая-то особая благодать, 그는 하나님이 기뻐하시는 삶을 살아냈다는 것입니다. но просто вся его жизнь была радостью для 그래서 Господа. 9절에 보면 Поэтому 9 стих говорит, 그는 의인이라고 일컬어졌고 он был праведником. 자, 그리고 그는 하나님과 동행했던 사람이라고 И 이야기합니다. конец стиха, он ходил перед Богом, то есть ходил вместе с Богом. 옷을 더럽히지 아니한 사람. Те, которые не осквернили свои одежды, 이 사람은 뭐로 하나님과 함께 동행하는 사람을 의미합니다. это те люди, которые ходят вместе с Богом. 오늘 이 시대에도 То же самое сегодня. 많은 그리스도인들이 있습니다. Есть много христиан. 우리는 그 이름에 합당한 삶을 살아내고 있는가? Живем ли мы с вами достойно этого звания или имени христианин? 우리 또한 이 땅을 살아가면서 하나님과 함께 동행하고 있는가? Живем ли мы с вами на земле и ходим ли мы с вами вообще вместе с Богом? 그들을 통해서 하나님의 역사를 이어가신다는 것입니다. Через таких людей Господь совершает волю Божью. 그래서 우리 또한 이러한 모습이 되기를 축복합니다. Поэтому благословляю, что мы с вами имели такой же образ. 갈라디아서 3장 27절에도 보면 Галатам 3 глава, стих 27. 그러한 의미를 이렇게 나타내주는 또 말씀이 있습니다. Там есть слова, которые нам поясняют это то же самое. 갈라디아서 3장 27절 Галатам 3 глава, стих 27. 같이 읽겠습니다. Прочитаем. «Все вы во Христа крестившиеся, во Христа облеклись». Аминь. 그리스도로 옷을 입었다. Вы облеклись, то есть вы оделись во Христа. 그리스도의 새로운 옷을 입었다는 것이죠. Вы оделись в новую одежду 그러니까 Христа. 이게 침례를 받고 나면 새로운 옷으로 갈아입죠. После крещения мы с вами переодеваемся в другую одежду. 이 옷은 그 당시 이제 초대교회 로마가 지배했던 그 시대에는 В то время, во время Римской империи, когда стояла первая церковь, 옷은 그 사람의 신분을 나타내죠. 신분. одежда показывала положение или статус человека. 네, 이 사람이 귀족인지,
Он аристократ, 이 사람이 군인인지, он воин, 이 사람이 그냥 종인지, или он просто раб. 그 신분을 나타내는 것이 바로 옷입니다. 옷. Обо всем этом говорила его одежда. 우리가 그리스도의 옷을 입었다는 것은 А то, что мы оделись во Христа, 그리스도 하나님의 자녀로서 새롭게 됐다는 것이에요. означает, что как дети Божьи мы обновились. 우리에게 이렇게 영적인 의미가 있다면 Если мы имеем такое духовное значение, 우리는 그 그리스도의 옷을 입은 자로서 합당한 삶을 살아 나아가야 된다는 것입니다. если мы это понимаем, значит, должны двигаться достойно этой одежды Христа. 그래서 사대 교회에 많은 성도들이 실상은 죽어 있는 그런 모습인 것 같았지만 И на самом деле казалось, что многие верующие Сардийской церкви мертвые. 그 세상의 길을 가지 않고 하나님의 뜻에 합당한 삶을 살아냈던 Но есть все-таки несколько человек, которые не шли за миром и поступали достойно воли 그 Божьей. 몇 명 옷을 더럽히지 않은 그 소수의 사람들이 있었을 때 Было малое количество людей, которые не осквернили своих одежд. 그들에게 이렇게 말씀하고 있는 것입니다. И обращаясь к ним, Господь говорит, 5절 말씀 보면 5 стих, 5절 말씀. 5 стих, 자, 그것이 앞으로 어떠한 축복의 모습으로 나타나는가? о том, какое благословение у них проявится в будущем. 읽겠습니다. Прочитаем. «Побеждающий облечется в белые одежды, и не сглажу имени его из книги жизни, и исповедую имя его пред Отцом моим и пред ангелами его». Аминь. 자, 사대에 많은 사람들이 옷을 더럽혔던 반면 Многие в Сардийской церкви осквернили свои одежды, 거룩함을 지켰고 회개한 사람들, но те, которые сохранили святость, жили в покаянии. 즉 흰 옷을 입은 자들은 천국에서 하나님과 함께 거하게 될 것을 상징한다는 것입니다. То есть те, которые ходят в белых одеждах, будут находиться с Богом на небесах. 하나님 나라에 들어가는데 합당한 자가 될 것이라는 것입니다. То есть они достойны, чтобы войти в Царство Божье, 마치 노아와 같이. как Ной. 노아는 결국 뭐예요? 이 홍수로서 심판당했을 때 И в итоге, когда был этот Ноев потоп, 그와 그 가족들이 구원 얻게 됐죠. только Ной и его семья получили спасение. 흰 옷을 입은 사람들은 그것을 상징한다는 것입니다. Это собой символизирует люди, ходящие в белых одеждах. 여기 보면 생명책이라고 하는 이름이 나오는 В 생명책. 5 стихе есть фраза «Книга жизни». 이것은 하나님께서 당신의 백성들의 이름을 기록한 것입니다. Книга жизни, в которой Бог записывает имена своих детей, 이 사람들은 내가 구원을 허락한 사람들. имена своих людей. Вот этому человеку я дал спасение. 그것은 이 생명책에 기록되어진 것을 통해서 언제 심판하시냐면 Когда же будет суд над людьми? 요한계시록 20장 11절로 15절의 말씀 보시면 Откровение 20 глава с 11 стиха. 이제 마지막 때 심판이 있다라고 말씀하죠. О том, что будет последний суд. 계시록 20장 Откровение 20 глава 11절로 15절 말씀 с 11 по 15. 읽겠습니다. Прочитаем. «И увидел я великий белый престол и сидящего на нем, от лица которого бежало небо и земля, и не нашлось им места. И увидел я мертвых, малых и великих, стоящих перед Богом, и книги раскрыты были, и иная книга раскрыта, которая есть книга жизни. И судимы были мертвые по написанному в книгах, сообразно с делами своими. Когда отдало море мертвых, бывших в нем, и смерть и ад отдали мертвых, которые были в них. И судим был каждый по делам своим. И смерть и ад повержены в озеро огненное. Это смерть вторая. И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро огненное». Аминь. 우리에게는 두 번의 죽음이 있습니다. Нас ожидает вторая смерть. 그냥 육신의 생명이 이렇게 잠드는 것은 첫 번째 죽음입니다. Первая смерть, когда у нас физическая смерть. 그러나 두 번째 심판, Вторая смерть или суд, 영적인 것이죠. 영적인. духовная. 우리 영혼이 끝까지 하나님과 함께 영원한 천국에서 행복하게 살게 될 것인지 Будет ли наш дух жить вечно в счастье на небесах с Господом, 아니면 불못에 던져질지 или будет брошен в озеро огненное? 그것이 바로 생명책에 기록됐다는 거예요. 생명책. От этого зависит запись книги жизни. 우리 모든 이 그리스도인들은 그 소망이죠. 소망. И все мы, как христиане, имеем такую надежду, 나는 그 아들을 믿고 что я верю в Сына Божьего. 나는 그리스도와 함께 영원한 천국에 대한 소망을 가지고 있을 것입니다. И со Христом я имею надежду о вечном Царстве Небесном. 그러나 그 두 번째 사망을 맞이하지 않으려면 Чтобы эту вторую смерть не встретить, 우리는 이기는 자가 되야 된다. 이기는 자. нам необходимо стать побеждающими. 이것은 그냥 우리가 그냥 은혜로 구원을 받았다고 해서 막 살라는 의미가 아니라 Речь не о том, что мы, раз спасены по благодати, будем жить, как мы хотим. 우리 삶에 대해서 책임을 져야 된다는 의미입니다. 책임. Но это означает, что мы должны нести ответственность за свою жизнь. 나는 진짜 그리스도인이라고 하는 이름에
합당한 삶을 살아가고 있는가? Живу ли я достойно этого имени христианин? 난 노아와 같이 하나님과 동행하고 있는가? Живу ли в сопровождении Бога, как Ной? 아니면 그냥 내가 나 예수 믿고 구원 받았으니까 Или мы говорим, я верю в Иисуса, я получил спасение, 그러고 그냥 별로 변화된 삶을 살지 않고 ну, раз так живу, но при этом особо не меняется моя 그냥 жизнь. 세상 사람과 똑같이 살아간다면 Живу так же, как живут мирские люди. 두 번째 그런 마지막 심판 때에 И тогда, когда будет последний суд, 그에 합당한 책임을 져야 될 수도 있다는 것입니다. необходимо будет нести ответственность тогда вот за такую жизнь, за такие дела. 이것은 이 마태복음에 나타난 이 천국의 이야기에 이렇게 비유하면 Если мы читаем притчу о Царстве Небесном у Матфея, 우리의 상급과도 관련 상급. там написано, что это касается наших наград. 우리가 다 하나님의 나라는 들어가지만 Мы все войдем в Царство Божие, 우리에게는 상급이 있을 수도 있고 없을 수도 있다. но, возможно, у кого-то будет награда, а, возможно, у кого-то ее не будет. 많은 사람들이 이 어떤 죽음 이후의 세계에 대해서 잘 생각하지 않죠. Многие не задумываются так глубоко о том, что будет после смерти. 그냥 이 현재만을 너무 이렇게 애착을 가지게 되면 Если мы слишком привязываемся к настоящему, к нынешнему, 우리는 잘 변화된 삶을 살아가지 못할 것이고 тогда мы не можем так 그러나 изменяться. 우리는 새로운 신분으로서 살아 새로운 신분. Но нам нужно осознавать, что мы отныне имеем новое положение. 그리스도인이라고 하는 그 이름에 합당한 삶을 살아내고 Поэтому жить необходимо достойно этого звания христианин. 하나님의 그런 자녀로서 합당한 삶을 살아내야 된다는 것이죠. Жить достойно, как дети Божьи. 자, 오늘 계시록 3장 6절의 말씀 보면 Откровение 3 глава, стих 6. 자, 5절 6절. 5-6. 5절에 보면 그것을 이야기합니다. 5 стих об этом и говорит. 이기는 자는 이와 같이 흰 옷을 입을 것이다. Побеждающий облечется в белые одежды. 구별된 삶을 살아간다는 것이죠. То есть он живет отделенной жизнью. 세상을 따라가지 않고 세상에 더럽혀지지 않고 Он не идет за миром, не оскверняется 내가 그 миром, 그리스도의 이름에 합당한 삶을 살아내고 но живет достойно этого имени христианина. 하나님과 함께 동행하는 삶을 살아내는 것이죠. Он ходит в сопровождении Бога. 그가 바로 이기는 자라는 거, 이기는 자라는 거. И это именно побеждающий. 그러한 사람이 될 때 Когда он будет таковым, 내가 그 이름을 생명책에서 결코 지우지 아니할 것이다. тогда я никогда не сотру его имя из книги жизни, говорит 그 Господь. 이름을 내 아버지 앞과 그의 천사들 앞에서 시인할 것이다. И более того, его имя я исповедую перед моим Отцом и перед ангелами 그것은 небесными. 주님이 보장한다. 주님. То есть Господь говорит, я даю гарантию. 마지막 심판 때에 예수 그리스도께서 그 심판 때에 앉으셔서 Когда будет последний суд, Иисус воссядет на престоле 그 суда. 아버지와 천사들에게 주님이 말씀하시는 거예요. И будет Господь тогда говорить Отцу и ангелам. 이 사람은 내가 보증한다. За этого человека я отвечаю. 이는 하늘나라에 들어가기에 천국에서 살기에 합당하다. Я гарантирую, что он достоин войти в Царство Небесное, в Царство Божие. 그리스도께서 판단하신다는 것입니다. То есть Христос будет так судить. 생명책에서. Если мы говорим о книге жизни, 우리 모두 이기는 자와 그러한 하나님의 뜻에 합당한 삶 살기를 축복합니다. поэтому благословляю, чтобы мы все жили благословенными, побеждающими, достойно воли Божьей. 마지막 심판 있을 때까지 우리의 삶을 유지하라는 것입니다. Нужно сохранять и поддерживать такую жизнь до дня последнего суда. 하나님의 뜻에 합당한 삶을 살아내고 Жизнь, которая достойна воли Божьей. 그것이 것을 거룩함이라고 이야기하죠. То есть святость. 거룩함을 유지하면서 Сохранять в себе святость. 그러려면 어떻게 해야 돼? 늘 성령으로 충만해야 되고 А для этого нужно преисполняться Духом Святым. 성령의 뜻을 따라 순종하고 Жить в послушании воле Духа Святого. 우리 영 안에 계신 그리스도의 뜻에 순종하고 Быть послушным Христу, который пребывает в нашем Духе. 주님과 함께 살아나기를 축복합니다. И жить вместе с Господом. 6절은 이렇게 마무리합니다. Стих 6 говорит в заключение. 귀 있는 자는 성령이 교회들에게 하시는 말씀을 들을지어다. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам. 여러분들도 이 말씀을 다시 한번 읽고 묵상하면서 Поэтому перечитайте эти слова еще раз, поразмышляйте, 성령의 음성에 귀 기울이시기 바랍니다. чтобы преклоняли ухо голосу Святого Духа, 우리도 생명책에서 결코 이름이 지워지지 않도록 чтобы наше имя никогда не было стерто из книги жизни Божьей. 우리도 이기는 자들이 되고 Нам нужно стать побеждающими, 끝까지 이 세상에 주님이 다시 오시는 그날까지 и до дня пришествия Господа, то есть до самого конца, 우리의 믿음을 지키고 сохранить веру 또 성령으로 충만하고 그리스도의 뜻을 따라가는 삶을 살 수 있도록. и, преисполняя Духом Святым, двигаться по воле Христа. 여러분 지금 오늘 이 시대를 살아가는 저와 여러분들에게는 불확실한 시대, 불확실. 뭐가 확실하지 않은 거예요. На самом деле мы с вами живем в такое время, когда все так неопределенно. 예전에는 뭔가 예상 가능했어, 예상 가능. Прежде можно было все равно как-то предположить. 이런 흐름으로 가겠구나. 이 세상이 이런 흐름으로 가겠구나. Возможно, мир будет двигаться в таком течении. 근데 지금은
전혀 다른 세상이 돼버렸어요. Это было тогда, а сейчас мы не знаем. 코로나 비루스라고 하는 것을 찾아왔죠. Пришел коронавирус, 또 앞으로 이 세상이 어떻게 될지 모르죠. и что будет дальше в мире, неизвестно. 또 각 나라, 각 지역마다 많은 그런 재난과 여러 가지 그런 어려운 소식들이 들려옵니다. И сейчас там мы слышим много вестей о бедствии в разных странах. 뭐 중국에도 뭐 엄청 비가 많이 와서 홍수가 나고, В Китае сильные дожди, поэтому наводнения. 또 뭐 아프리카에도 여러 가지 그런 일들이 나타나고, В Африке разные события. 뭐 각 그 지역마다 그런 여러 가지 일들이 나타나고 있습니다. Сейчас происходят в разных странах какие-то такие стихийные бедствия. 많은 두려운 소식들이 들려오게 될 것입니다. Мы слышим много таких устрашающих вестей. 그때 우리는 더 주님의 음성에 귀 기울이기 바랍니다. Нужно поэтому нам еще больше прислушиваться к голосу Господа. 주님이 곧 오시겠구나. Значит, Господь скоро придет. 우리의 삶이 고통스럽고 힘들지라도 Как бы ни было тяжело, мучительно в этой жизни, 내가 다음 주님이 다시 오셔서 이 땅을 회복시키시고 когда Господь придет, эта земля восстановится. 새 하늘과 새 땅의 역사가 나타나서 Откроется история нового неба, новой 우리 земли. 모든 그리스도인들은 하나님을 잘 섬기다가 И все христиане должны хорошо служить Господу, 영원한 세계의 그런 다음 세대의 축복과 그런 능력을 누리고 살아갈 수 있도록 чтобы потом наслаждаться вечным благословением, вечном Царстве Небесном с Господом вместе. 다음 세대를 꿈꾸면서 우리 또 믿음으로 на아가는 것입니다. То есть, мечтая об этом будущем веке, мы должны идти вперед с верой. 또 그와 함께 동시에 우리 이 시대를 살아가고 있으니까 В то же время, живя в эту эпоху 또 сейчас, 최선을 다해서 기도하면서 нужно молиться всеми силами. 저 고통 가운데 우리를 건져주시고 Господь, избавь нас от страданий. 우리 교회와 성도들을 지켜주시고 Позаботься о церквах и обо всех верующих. 코로나 비루스도 빨리 떠나게 하시고 И пусть коронавирус уйдет как можно быстрее, 함께 모여 또 예배드릴 수 있도록 도와주시고 чтобы могли мы вместе собираться на общее 또 богослужение. 우리는 다음 세대를 향한 영원한 계획도 있지만 Мы имеем какие-то планы на будущее. 지금 이 순간을 살아가는 우리들의 삶의 모습도 열심히 또 살아가야 된다는 것이죠. Но не менее важно, как мы с вами живем сегодня, то есть необходимо жить сегодня полной жизнью, 우리가 할 수 있는 한 최선을 다해서. прилагая сегодня максимум усилий. 자, 우리 그러한 의미로 함께 기도하겠습니다. И будем с вами поэтому молиться 우리 10시까지 지금 46분이니까 до 10 часов. 네, 우리 한 15분 정도 뜨겁게 기도할 때 Будем горячо молиться минут 우리 15. 성도님들이 기도 제목 올려주신 것을 보고 기도하고 Уже прихожане выставляют тему молитв, пожалуйста, молитесь за них. 오늘 말씀과 같이 우리가 믿음을 끝까지 지키고 이기는 자가 될 수 있도록 И как говорит Слово, сохранить веру до конца, Господь, помоги, чтобы нам стать побеждающими, 노아와 같이 как Ной. 또 여기 보면 사대교회 흰옷을 입고 그것을 지켰던 사람들처럼 Или несколько человек с Сардийской церкви, которые сохранили эти белые одежды, 하나님 구별되어지게 도와주시고 которые были отделены, 거룩하게 도와주시고 которые были святы. 그리스도인이란 그 이름이 합당한 삶을 살아내게 도와주시옵소서. Помоги нам жить также достойно имени 자, христианина. 우리 주님의 이름 세 번 크게 부르고 함께 기도하겠습니다. Трижды призовем громко Господа, будем молиться. 야스포, Господь, 야스포, Господь, 야스포. 오, Господь 루스비아토, Иисус. 루스비아토, 루스비아토. О, 하나님, Господь Иисус. 자, 우리가 함께 믿음으로 기도합니다. 하나님, 이 Господь 시간 믿음으로 Иисус. 기도할 때 사대교회에게 Господь 하나님 Иисус. 말씀하신 하나님 일곱 Господь, 영과 благодарим 일곱 Тебя за 별을 это 가졌으니까 слово. 하나님 내 행위를 Слово, 알고 있다고 которое обращается 말씀하십니다. в 내가 Сардийской 살아있으나 실제는 죽은 자로다. Чтобы 하나님 самих себя 우리의 исследовать. 신앙생활 가운데 죽어있고 Самих 실제로 себя 깨어있지 못한 исследовать. 모든 것들을 다시 한번 Господи, говоришь, 회복시켜 самих себя 주시옵소서. исследуйте. 은혜에 반응하게 도와주시고 말씀에 Самих себя 반응하게 исследуйте, 도와주시고 самих себя 하나님 죽어있던 исследуйте. 나의 모든 삶의 모습들이 Помоги 주여 Господь, 깨어나기를 себя 원합니다. выживать слово, исследовать себя. 주여 Своей жизнью, 주여 верой, 살아계신 полностью 그리스도의 свободном 말씀 앞에 состоянии, Господь. 다시 한번 새로워지게 도와주시옵소서. Помоги всегда 주여 через 우리의 영을 свет 새롭게 Твоего 하시고 слова, 주여 우리의 삶을 새롭게 через 하시고 призму Твоего слова 하나님 исследовать 우리가 함께 самого 주님 себя, 깨어나게 도와주시옵소서. исследовать 오 самого себя, 누스비아토이 누스비아토이 исследовать свою жизнь, 오 исследовать самого 성령이여 себя. 성령이여 성령 하나님 영과 진리 안에서 새로워지게 하시고 Помоги, Господь, исследовать 오 самого себя 주님의 по 놀라운 Твоему 생명의 역사 слову, 우리가 함께 임재하게 도와주시옵소서. чтобы всегда быть 오 на основании 성령이여 стандартов Слова 성령이여 Божьего, 성령 чтобы 주여 всегда 다스리시고 служить Божьим 통치하시고 стандартам, 인도하시고 오 주님 이 시간 믿음으로 имеющий всех 기도합니다. Духов Божьих, 오 имеющий всех 성령이여 звезд. 성령이여 성령이여 Господь, Ты О, над 성령이여, церковью, Господь, 성령이여, Ты глава. Ты 오 глава каждой 성령이여 церкви. 성령이여 성령이여 Ты над всем управляешь, над всем 성령이여, господствуешь, Господь. И только Ты один Господь и Бог над всеми, над всеми. И все в Твоих руках и в Твоей власти. Господь, Ты наблюдаешь, Ты взираешь на каждую церковь. Ты заботишься о каждой церкви, Господь, заботишься о своих детях. И Ты желаешь, чтобы мы стали побеждающими до конца.
В обращении 오, Сардийской 성령이여, церкви, 성령이여, Господь, 성령이여. Ты не дал слова 하나님, 우리 похвалы. 모든 삶 가운데 하나님 놀라운 축복과 함께 Ты 나타나게 не 하시고 похвалил, Господь, эту 하나님의 놀라운 церковь. 생명 역사 우리 가운데 충만하게 임하게 Помоги, Господь, 도와주셔서 принимать это как 하나님, предостережение, как 예수의 предупреждение 생명으로 от 충만하게 Тебя. 하시고 Ибо Ты говоришь, я 성령으로 знаю Твои 충만하여 дела. 하나님의 Я 뜻을 знаю все Твои дела. 따라 합당한 Помоги, 삶을 살게 Господь, не 하시고 обманываться. 주 하나님의 놀라운 생명 역사가 Помоги 우리 가운데 не 나타나게 находиться в этом 도와주셔서 заблуждении, 오 성령이여 ошибочном 성령이여 понимании, 성령이여 하나님 что 시간 то, что 믿음으로 мы 기도하는 делаем, угодно Тебе, что то, что мы делаем, это дело Божье, служение Божье. 하나님 Вот Ты говоришь, я знаю Твои дела. 하나님 성도님들의 기도 Я знаю Твои дела, я знаю, что они несовершенны пред Богом 하나님 моим. 우리 아이들을 지켜주시고 Ты 하나님 говоришь, я знаю 성도를 Твои дела. 하나님 주님이 함께 Но 역사하시고 решение 간절히 Бога жив 바라보라 на самом деле Ты 오 мной. 성령이여 성령이여 Помоги мне находиться в этом заблуждении. 성령이여 성령이여 Не находиться в этом заблуждении, Господь, не заниматься самообманом. Но, как Ты говоришь, бодрствуй. Бодрствуйте, утверждая прочее воскресенье. 하나님 우리 Помоги 아이들 бодрствовать, 하나님 교회 Господь. 성도들 Помоги 지켜주시고 бодрствовать для этого. 하나님 모든 힘들고 Чтобы 어려운 не 날 быть в этом обмане, 믿음으로 самообмане, 승리할 수 있도록 заблуждении, помоги 하나님의 은혜를 бодрствовать. 도와주시옵소서 하나님 Всегда 마지막 бодрствовать, пребывать в 하나님의 Слове, 믿음이 пребывать 합당한 в 삶을 Духе 살수 Святом. 있도록 도와주시고 Пребывать в 하나님 영원한 молитве, 생각을 Господь. 꿈꾸고 있지만 Но Ты говоришь, молитесь во всякое время 하나님 우리가 Духом. 또한 최선을 다하여 И 기도하고 старайтесь о 이 всем 땅에 하나님의 самом. 나라가 임할 수 있도록 Молитесь и 하나님 우리가 믿음으로 старайтесь. 기도할 수 있도록 도와주시고 함께 하시고 Молитесь во всякое время 오 Духом. И 성령이여 старайтесь 성령이여 о всем 성령이여 самом, со 오 всяким 주님 постоянством и молением. 하나님 계시의 말씀 우리에게 주시고 Помоги 아버지 бодрствовать во 하나님의 время 성령의 능력을 Иисуса. 가운데 함께 하시고 Помоги всегда пребывать в Слове, в молитве, в Духе Святом. 하나님께서 주님 Господь, Ты говоришь, 오 бодрствуй. 주님 도와주시고 함께 Бодрствуйте. 주여 하나님의 영광과 Помоги, 하나님의 Господь, 능력과 всегда 내가 함께 하기를 помнить, 원합니다 오 как мы 성령이여 слышали 성령이여 Евангелие, как 성령이여 получили 도와주시고 спасение, 주여 믿음으로 함께 как 기도하며 приняли 나아가 спасение, и как 오 услышали 성령이여 Твою благую 성령이여 весть. 성령 하나님의 믿음으로 함께 기도하며 Всегда 나아가 помни о том, что 하나님 мы 이 시간 спасены 믿음으로 Твоей 기도할 благодатью. 이 땅 가운데 있는 아버지 하나님의 주님 Всегда помни о том, 아버지 что 하나님 여러 есть 가지 Твоя 하나님의 상황 радостная 가운데 весть, 어렵고 благая 힘들고 весть. 주님 여러 가지 상황들이 힘든 것들이 Помоги 있습니다 трезвиться, 아버지여, бодрствовать, 이 땅 помоги 가운데 다시 всегда 한번 стоять 회복을 в 주시고 Твоем. 하나님 이 땅 가운데 다시 Всегда 한번 это 새로운 хранять, 허락하여 держать 주시고 этого помоги, это 하나님 모든 всегда 가난한 비를 единственное 나타나게 하시고 покаяние. 아버지 믿음으로 아버지 하나님의 주님 Ибо Ты 기도할 때 говоришь, вспомни, что 아버지 Ты 하나님 이 принял, 세상에 다시 Ты 한번 회복을 услышал. 주시고 함께 모여 И 기도하게 храни, 하시고 함께 покайся. 예배드리게 하시고 Помни 하나님의 Твое 주님 Слово, 새로운 Отец. 하나님의 Помни 은혜를 Твое 공급해 도와주시옵소서 благодать 오 Помоги, 성령이여 Господь, всегда 성령이여 бодрствуя, 오 и дух 주시가 покаяния. 주시가 И 오 действуй дух 할렐루야 라바 покаяния. 이시라바 이레미야 라바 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 이시라바 И действуй дух 야라야라 покаяния, 오 Господь, 이레미야 аминь. 라바 라바 이레미야 라바 라바 Ибо Ты 야라바 говоришь, что 이시라바 не 이레미야 нахожу, 라바 чтобы 라바 Твои дела были 오 совершенны 이레미야 пред 라바 라바 Богом 이레미야 моим. 라바 라바 이레미야 라바 라바 이시라바 Помоги 이레미야 라바 быть 라바 теми несколькими, 오 Господь, 이레미야 라바 라바 이레미야 тем 라바 라바 이레미야 라바 меньшинством, 라바 이시라바 которое 야라야라 было в Сардийской 오 церкви, 이레미야 라바 라바 이레미야 라바 라바 이레미야 라바 라바 이시라바 이레미야 라바 라바 которые не осквернили одежд своих. Помоги быть теми несколькими, которые были облачены белой одеждой, которые не осквернили одежд своих, которые, несмотря ни на что, не пошли за этим миром, за большинством, за обольщением, за грехом, но пошли за Твоей волей, пошли за Тобой, за Твоим Словом, которые просто решились и выбрали для себя поступать по воле Божьей, которые для себя просто избрали, решили следовать по Духу, поступать по Духу. Ибо Ты говоришь, поступайте по Духу, и тогда вы не будете исполнять вожделение плоти. Помоги, Господь, стать теми, кто облечены белой одеждой, 오 주님 우리 не 가운데 осквернили одежд своих. 하나님이여 도우시고 하나님이여 지켜주시고 И хотя это меньшинство, 하나님 안전하게 хотя их 해주셔서 мало, но 하나님 помоги 함께 твердо 역사하시고 держаться, 도우시고 Господь, этого 오 исповедания. 할렐루야 라바시라바 Твердо держаться этого 이레미야 исповедания. 오 이레미야 라바라바 이레미야 라바라바 이시라바 Ибо Ты 야라바라바 говоришь о Ное, что Он был О, человек Иеремия раба, непорочный, Иеремия праведный, раба, ходил Иеремия перед раба, Богом. 오 이레미야 라바라바 이레미야 Иное 라바라바 было 이시라바 благодать от 이레미야 Господа. 라바라바 Хотя 오 Он был 이레미야 один, но 라바라바 Он пошел 이시라바 один, 이레미야 Господь, за 라바라바 тобой. 오 이레미야 Помоги нам 라바라바 также, 이시라바 Господь, 이레미야 идти за 라바라바 Тобою. 이시라바 야라야라바 Как умало нас ни было, 오 но идти за 성령이여 Тобою. 성령이여 성령 Идти за Тобой, 오 быть 주의 Тебе 성령이 верным 함께 до конца. 역사하시고 도우셔서 Ибо Ты говоришь, О, будь верен 주의 до смерти, 성령이여, дам 주의 Тебе 함께 венец 역사하시고 жизни. 오 주시가 Помоги нам Тебе быть верными до конца. 하나님 다스리시고 Помоги сохранить Тебе верность до конца, до смерти. 하나님 Помоги идти за Тобой, Господь, не оскверняя одежд своих, 하나님 함께 역사하시고 жить отделенным от этого мира, 오 할렐루야 라바시라바 이레미야 라바라바라바 имея не образ
благочестия, а силу благочестия. Чтобы нам влиять на этот мир, влиять на этих людей, Господь. Чтобы нам влиять, а не быть под этим влиянием. Чтобы быть облеченным в белой одежде, чтобы быть достойным войти в Твое царство и царствовать с Тобою. Господь, Ты говоришь, имеющий ухо да слышит, что Ты говорится к вам. Помоги всегда быть открытыми духом и души. И будь всегда внимательными к голосу Духа Святого, чтобы слышать то, что говорит Дух Святой. Мы просим Тебя, Господи, благослови, благослови церковь, благослови всех своих детей, чтобы нам трезиться в Богу в последнее время. Особенно сейчас, Господь, когда все так нестабильно, когда все так неясно, нечетко, помоги нам трезиться в Богу вставать. Уповая, надеюсь только на Тебя одного. Именно в это неспокойное и тревожное время, Господь, когда мы слышим так много негативного, так много тревожных вестей. Помоги нам сейчас, Господь, держаться Тебя, чтобы наши имена не были стерты Тебя из книги жизни, чтобы наши имена, которые уже у Тебя записаны в книге жизни, не были стерты, чтобы Ты не смотрел, Господь, наше имя пред Отцом Небесным, пред ангелами небесными, во время последнего суда, чтобы Ты стал нашим поручителем и нашим гарантом, Господь. Помоги для этого, Отец. 오늘도 성령의 말씀에 귀 기울이게 하시고 하나님 주님을 놀라 생명의 역사가 우리 가운데 임하게 исполняться 도와주시옵소서. Духом Святым, поступать по Духу, следовать за Тобой, идти по Твоим руководству, по Твоим водительствам. Мы просим Тебя, Господь, омой нас очисти Твоей драгоценной кровью. Преисполни нас, Господь, Духом Святым. Мы просим, Отец, позаботься о каждом из нас. Восполни нужды, Господь, для детей. 주여 성령 안에서 모든 것들을 Пребывай, 하게 Господь, 하시고 с нами, пусть 하나님 это 영 будет 안에서 с нами 모든 Твое 것들을 утешение, 주님 Твоя надежда. 회복시켜 주시고 주여 우리 삶 Твоя помощь и 가운데 поддержка 주님의 놀라운 всегда 능력 안에 поможет 함께 임하게 нам. 도와주시옵소서. Всегда поможет и 오 утешит 성령이여 нас. 성령이여 성령 주여 В 우리 это 삶 время, 가운데 함께 Господь, это 역사하시고 нестабильное, 하나님의 영광을 неспокойное 주여 время. 함께 임재하게 하시고 임하게 Еще больше 도와주시옵소서. помоги взирать на Тебя. 오 누시다 Еще больше пребывать в Слове Твоем, опираться, взирать на Тебя. По Слову Твоему взирать на начальника, на совершенство веры Иисуса. Помоги нам, Господь, как вдова, молиться и не унывать. Молиться и не унывать. Помоги нам молиться и не унывать. Дух Святой, сойди и исполни нас. Иди направляй нас, Господь, чтобы нам быть побеждающими всегда во всем. Побеждающими, Господь, побеждающими церковью, побеждающими верующими. Преисполни, Дух Святой, чтобы нам преодолеть все эти трудности, все эти проблемы, все эти страдания, всякую скорбь и печаль, чтобы нам преодолевать силы возлюбившего нас. Помоги нам, Господь, укрепляться в вере. Помоги не отчаиваться, не унывать. Помоги нам не 하나님 우리가 отчаиваться, 믿음으로 не 승리하게 унывать. 도와주시고 하나님의 놀라운 생명 역사로 Господь, 충만하게 просим 역사하시고 Тебя, чтобы 인도하시옵소서. коронавирус ушел как 오 можно 성령이여 быстрее, 성령이여 성령이여 чтобы все 주여 могло 마지막 때 이기는 нормализоваться, 자가 되게 하시고 стабилизироваться, чтобы 주여 все 힘 могло 없으게 вернуться 주여 모든 것을 повседневной, 구별하는 삶 살아가게 нормальной, 도와주시고 благословенной жизни. 하나님 그리스도인의 이름에 합당한 Дух 삶 살아내게 Святой, Дух 도와주시고 Святой, 하나님의 자녀로서 мы просим 주여 Тебя, 우리가 지금 Господь, 살아있으나 разрушь 죽은 자 같은 всякое 모습들이 действие 아니라 вируса. 진정으로 깨어있어 Удали его из 성령으로 себя, Господь, 충만한 во имя Иисуса. 주여 늘 그리스도와 함께 합당한 그리스도인과 всякий 주여 коронавирус 합당한 삶 навсегда во 살 имя 수 있도록 Иисуса. 주여 오늘도 Пусть уйдет 하옵소서 всякий коронавирус. 주여 Пусть закончится всякая пандемия, Отец. Пусть уйдет всякая пневмония, все эти болезни, немощи. 주여 Исцеляй, Господь, всех больных. 주여 성령 안에서 Всех, 주여 кто болезнь, 말씀 немощи, Господь, 주여 늘 исцели. 그리스도 안에서 하나가 되게 하시고 Прибудь, Господь, с ними, 말씀의 поддержи, 능력과 Отец. 하나가 되게 도와주시고 Дай 말씀과 하나가 Твою 되게 утешение, Твою 도와주시고 надежду, 주여 Твою 말씀과 하나가 поддержку. 되게 도와주시고 말씀과 하나가 되게 Дай 도와주시고 полное исцеление, 말씀과 하나가 되게 восстановление. 도와주시고 말씀과 하나가 되게 Мы 도와주시고 просим Тебя, Господь, 말씀에 합당한 также 삶 тех, кто 사시고 трудится, всех медиков, Господь, 오 весь 주 예수 함께 медперсонал, 역사하시고 인도하소서 오 все 성령이여 органы 성령이여 структуры 성령 охраны 주여 правопорядка, Господь, 주님으로 것을 поддержи 바라보며 Дух Святой, 승리하게 하소서 поддержи Дух Святой, поддержи, пребывай вместе с ними, Духом Святым. 하나님 마지막 때 살아가는 Мы просим 우리들에게 Тебя, Господь, 하나님을 다시 позаботься о 한번 нас, о 새로운 наших 힘과 연결 семьях, 주시고 домах. 주여 말씀의 능력으로 충만케 하시고 Дух Святой, благослови 주여 нашу 성령의 работу, 능력으로 предприятие, 성령의 наш 능력으로 성령의 бизнес. 능력으로 오 성령의 Благословляй, 능력으로 Господь, 성령의 наших 능력으로 детей, поддержи Дух 오 Святой. 주님
Близится будем соединиться с Тобою. Противодействуй Духом Твоим. Противодействуй, Господи, двигаться вперед. Не опускай выходить, не отчаиваясь, не унывая. Помоги двигаться дальше, Господь, взирай на Твою победу. Взирай на Твое окончание совершенной победы. Господь, благослови, направляй наши силы. 하나님의 놀라운 능력만으로 충만하게 하나님 역사하시옵소서. 주여 예수님으로 충만하게 하시고 주여 성령으로 충만케 하시고 하나님 생명의 역사로 아버지 우리를 붙잡아 주시고 인도하시옵소서. Все возможно только лишь Тебя. 주여 우리가 기도하게 하시고 주여 Человеком это 하나님의 능력 안에서 невозможно. 주여 새롭게 하시옵소서. Богу возможно все. 감사하며 주 예수 이름으로 기도드립니다. 아멘. 제가 여러분께 기도하겠습니다. Я помолюсь за вас. 문제가 있으신 분은 가슴에 손을 얹어주시고 Кто имеет проблемы, положите руки на грудь. 아프신 분은 아픈 곳에 믿음으로 손을 얹으시기 바랍니다. А кто болен, на больное место верой возлагайте руки. 사랑의 주님 감사합니다. Господь, люби, благодарим Тебя. 우리가 마지막 때를 살아가며 믿음을 지키게 도와주시옵소서. Помоги, Отец, живя в последнее время, нам сохранить веру. 우리가 살아있으나 실상은 죽은 자와 같은 사대교의 모습이 아니라 Не такие ли мы, как Сардийская церковь, которая вроде живая, на самом деле мертвая? 늘 성령으로 충만하고 Помоги всегда преисполняться Духом 저 Святым 예수 그리스도의 뜻에 합당한 삶을 살아낼 수 있도록 은혜를 더하여 주시옵소서. и жить в благодати достойно имени христианина. 우리의 믿음을 새롭게 하시고 Обнови нашу веру, 늘 성령으로 충만케 하시고 всегда преисполняй Духом Святым. 우리 또한 구별된 자로서 살아갈 수 있도록 도와주시고 И помоги нам жить отделенной жизнью. 저 노아가 그 세상의 길을 따라가지 않고 하나님과 동행했던 것처럼 И как Ной не пошел мирским путем, но пошел за Богом. 사대교회에도 흰옷을 더럽히지 않은 자들이 있었던 것처럼 И как были те, которые не осквернили одежду Сардийской церкви. 우리 침례교 교회 모든 성도들이 영적으로 깨어있는 자들 되게 도와주시옵소서. Также благослови, чтобы все верующие Шимкетской церкви были духовно 우리 бодрствующими. 이름이 생명책에 기록되어 있습니다. И наше имя записано в книге 그 жизни. 생명책에서 이름이 지워지지 아니하도록 И чтобы оно никогда не было стерто. 끝까지 믿음을 지키게 도와주시고 Помоги нам сохранить веру до конца. 또 우리가 하나님의 뜻에 합당한 삶을 살 수 있도록 은혜를 더하여 주시옵소서. И жить достойно воли Божьей. 하나님 이 시간 또한 믿음으로 기도합니다. В этот час, Господь, мы верой молимся 우리 삶에 여러 가지 많은 문제와 어려움들이 있습니다. за разные проблемы и трудности в нашей 주여 жизни. 성도들의 모든 기도 제목 응답하여 주시옵소서. Бог дай ответ на все молитвы наших 우리 верующих. 개인과 직장과 사업장과 가정의 모든 문제들 떠나게 하시고 И пусть все проблемы оставят нас, наши семьи, дела, работу, 우리 бизнес. 모든 위기 어려움 가운데 승리할 수 있도록 은혜를 더하여 주시옵소서. И дай благодать, чтобы быть побеждающим в такой критический момент. 육신의 연약함으로 인하여 고통당한 자들이 있습니다. Кто-то страдает от немощи, болезни плоти. 모든 질병을 치료해 주시옵소서. Исцели все болезни. 나사렛 예수 명안의 모든 질병은 떠나가라. Во имя Иисуса все болезни прочь. 떠나갈지어다. Прочь. 떠나갈지어다. Прочь. 특별히 주님 코로나 비루스 가운데 우리 모든 성도 안전하게 지켜주시고 Особо позаботься о безопасности наших верующих во время коронавируса. 또 이 코로나 비루스가 하루속히 다 떠나게 하셔서 И пусть идет как можно быстрее всякий коронавирус. 우리 모든 삶이 또 정상으로 돌아오게 하시고 И нормализуй нашу жизнь, 함께 모여 예배드리게 하시고 что могли вместе собираться на богослужении, 열심히 또 주님을 향하여 봉사할 수 있도록 은혜를 더하여 주시옵소서. а также усердно служить Тебе в благодати Твоей. 우리 자녀들도 지켜주시고 Также позаботься о наших детях. 하나님 은혜 가운데 모든 성도들과 가정 가운데 하나님 놀라운 승리와 은혜가 나타나게 도와주시옵소서. И дай Твою благодать, чтобы были все мы побеждающими в своей жизни, вере и в своих семьях. 감사하며 예수님의 이름으로 기도드립니다. Благодарим во имя Иисуса, молимся. Аминь. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 무한하신 은혜와 И теперь безграничная благодать Господа нашего Иисуса Христа, 아버지 하나님의 영원하신 사랑하심과 вечная любовь Бога Отца, 성령께서 늘 함께 하시고 승리케 하신 역사 сила и победа Духа Святого 우리 성도들의 모든 가정과 직장과 사업과 모든 범사 위에 지금부터 영원토록 함께 하실지어다. со всеми нашими верующими, с их семьями, домами, работой и бизнесом да пребывает отныне и во веки веков. Аминь.